Борис Химович, я знаю, що ви нещодавно повернулися із Лондона, і там груп деф влаштовував низку заходів. Скажіть, будь ласка, чи не пов'язані всі ці заходи із можливими планами проведення IPO? Груп D, як група займаючася бізнесом, виступала спонсором. цього сама ідея родилась у нас в нас весной, и она в рамках обсуждений, которые мы имели. на чем должна фокусироваться наша корпоративная и социальная ответственность, деятельность в этом направлении. И одним из направлений была выбрана культурная дипломатия. Связано ли это с нашим выходом на, возможным выходом на IPO? Ну, видите, можно рисовать эту опосредствованную связь, потому что чем более узнаваема Украина была бы в Великобритании, а Великобритания это финансовая столица Европы, тем легче бы было компаниям украинским выходить на IPO. А як Ви вважаєте, скільки подібних заходів ще доведеться влаштувати в Лондоні, перш ніж компанії будуть готові до виходу на IPO? А, компанії українські вже виходять на IPO. В мене неправильно не зрозуміли. Вже є там ряд українських компаній, просто їх до смішного мало. Ну, не говоря вже про те, що зараз ринки дуже слабі. Але навіть якщо Ви візьмете російські ринки, компанії, їх раз до більше представлено на лондонській біржі, ніж українські. Хоча теж неадекватно мало. Про то, что другие компании выходят на IPO, я, конечно, знаю. Я тоже конкретно на увазе, мало на увазе компаний, которые уходят uh -huh. до структуры вашего холдинга. Uh -huh. Когда они могут выйти uh -huh. на IPO? Это не связано сектор. с компаниями, которые... Это, вернее, это не связано с теми мероприятиями, которые мы организуем или финансируем по продвижению uh, украинской культуры и Украины за рубежом. Это связано с готовностью этих компаний, с одной стороны, и с готовностью рынка, рынков с другой стороны. У нас в портфеле профильных бизнесов, портфель этот включает четыре крупных бизнеса. И каждый из них потенциально может быть кандидатом для IPO. Когда он будет к этому готов? А среди ваших профильных бизнесов, что можно так сказать, каким вы на сегодняшний день не наибольшим? Может, он показал лучшие результаты, может, кто-то показал гирше, чем вы ожидали? С точки зрения результатов, видите, один год ни о чем не говорит. Чтобы стать готовым к IPO, надо пройти целую программу трансформации. Как минимум, ты должен быть как бизнес аудирован чисто одной из крупных аудиторских международных компаний последние три года. У нас ни один бизнес не может такого показать. Как минимум, у тебя должна быть построена корпоративная структура управления. Должна быть четкая и ясная юридическая структура понятные растущие финансовые показатели. Но если смотреть на результаты, у каждого из наших бизнесов были и хорошие, и трудные минуты в, прош... вот в этом текущем году. Если я начну рассказывать, как здорово работает наш азотный бизнес, при том, что все знают, что там два из четырех предприятий полностью закрыты, а остальные два наполовину работают, то это будет понятно и не так легко. А що стосується цих підприємств, які зараз не працюють, власне вони не працюють з вересня, якщо не помиляюся, так і а, саме їхня зупинка показала вашу залежність від кон'юнктури на світових ринках. Чи знайшли ви інструменти впливати на цю ситуацію? Ви праві, да дійсно, головна причина того, що їх було приостановлено, зв'язана з кон'юнктурою на продукцію цих підприємств. Ну, понятно, що це не тільки кон'юнктура на продукцію, но також і ціна на сырье, которые Для этих предприятий представляет собой газ. При очень высокой цене на газ и при падающих ценах на минеральные удобрения, понятно, ты с какого-то момента начинаешь делать убытки и выгоднее ничего не делать, чем продолжать производить. Смогли ли мы, можно ли преодолеть, ну, видите, конъюнктуру рынка преодолеть нельзя. Потому что если цены на цены, если один игрок в мире может играть на цены, значит с этим игроком надо что-то делать, потому что он тогда монополист. А с точки зрения, то есть конъюнктура зависит от ряда других факторов. Если в мире в целом кризис, то спрос на многие, на, многие, на многие виды продукции падает. Другое дело, что это такая продукция, на которую спрос будет всегда, потому что азотное удобрение позволяет поднимать урожайность, а это связано с продовольственными проблемами во всем мире. Що стосується ваших уже ви їх називаєте профільними, хоча я пам'ятаю, що декілька можливо місяців назад, в ваших інтерв'ю я читала про те, що три бізнеси ви називали профільним і газорозподілення, <клес> як той напрямок, який хочете розвивати. Сьогодні ви його вже називаєте також для себе профільним. Розкажіть про плани у цьому сегменті. Газорозподілення. ну ми його називаємо профільним, хоча таковий як бізнес він ще не оформлений. в силу того, що ми бачимо його потенціально розміри і важності. Дело в том, что мы владеем на сегодняшний день, как групп ДИЭФ, мы владеем рядом пакетов акций отдельных облэнерго. Достаточно большого количества облэнерго, но это небольшие пакеты, как правило, иногда разразненные. И я уже рассказывал, что мы предполагаем их консолидировать. То есть, собственно, эта работа ведется, ведется ведутся переговоры с собственниками этих активов с тем, чтобы консолидировать у себя достаточно значительные контрольные пакеты этих облэнерго, с одной стороны, и с другой объединить их в какой-то одной холдинговой структуре. В этом направлении мы работаем. Я думаю, что середина следующего года это такой более-менее реалистичный срок. Ну, реалистичный, назовем на этот, на, этом, на этот этап, для того, чтобы, по крайней мере, юридически этот вопрос решить. Дякую вам.